Зимний лес – картина для поэта. Зимний лес – картина для поэта. Белизна слепит, уносит вдаль. Очень далеко еще до лета, но тебе нисколечко не жаль. На кустах деревья в снег пушистый, нахлобучили попахи пни, слышен речки голос серебристый, как короткие зимние деньки, синий сумрак сковывает тени от деревьев, что качая спят. До весны они в своем забвении на морозе жалуя скрипят. Солнце медленно встает над лесом, высекая искры и снежка. Ты стоишь и смотришь с интересом, а в душе рождается строка. Как богатство это мимолетно, никому его нельзя продать. Лишь смотреть на красоту свободно и в душе ее переживать. На кустах повисли льдинки и сверкают, словно бы хрусталь. С неба падают и падают снежинки в танцы, где есть белая печаль. К вечеру морозит все сильнее, под ногами снег сухариком скрипит, а стволы деревьев все темнее. Где-то ветка старая скрипит, по тропе знакомой ты уходишь, надышавшись воздухом лесным. И когда из леса ты выходишь, точно с другом расстаешься с ним.